Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко отменил рабочий визит в Турцию и созывает экстренное заседание Совета национальной безопасности и обороны. Причиной стало резкое обострение ситуации в Донецкой области, в частности в Амбросиевке в и Старобешево, а также вторжение российских войск на Донбасс сразу по нескольким направлениям. Украина также инициирует созыв Совбеза ООН и Чрезвычайного совета ЕС, заявил глава государства. Я сегодня созову заседание Совета национальной безопасности и обороны, где будут разработаны планы наших действий в рамках изменившейся ситуации мы будем инициировать созыв заседания Совета безопасности Организации Объединенных Наций, на котором мир должен обсудить резкое обострение ситуации в Украине. И я обращусь к нашим странам-партнерам из Евросоюза а созыве Чрезвычайного Совета Европейского Союза, где мы должны немедленно обсудить ситуацию в Украине. Ситуацию в Украине. О необходимости созвать срочно заседание Совбеза ООН заявил и премьер-министр Арсений Яценюк. Также глава правительства призвал партнеров Украины заморозить российские активы и финансы до тех пор, пока Россия не выведет свои войска из Украины. По мнению Арсения Яценюка, введенные на сегодняшний день в отношении Российской Федерации санкции не дали ощутимого результата. В таких условиях... В таких обстоятельствах одним из вероятных элементов сдерживания российской агрессии должно быть рассмотрение вопроса о замораживании всех российских активов и остановке всех банковских транзакций Российской Федерации. В странах, членах Европейского Союза и Соединенных Штатов Америки, а также в странах Большой Семерки. Заморозить российские активы и финансы до момента вывода России своих вооруженных сил, техники и агентуры. Украина должна разорвать дипломатические отношения с Россией и ввести военное положение, провести полную мобилизацию всех имеющихся в наличии ресурсов. Такое мнение обнародовал советник министра МВД Украины Антон Геращенко на своей странице в соцсети. Вторжение регулярной российской армии Путина в Украину ⁇ это факт. Государство должно без справедливости показать свою позицию по отношению к агрессии России, отмечает Антон Геращенко. Украина также должна публично обратиться к каждой стране, от которой хочет получить помощь, считает советник министра МВД. Присутствие российских войск в Украине является невыносимым и неприемлемым. Евросоюз не будет с этим мириться и готов к новым санкциям против России. С таким заявлением выступил президент Франции Франсуа Уланд на встрече с французскими дипломатами в Париже. Если подтвердится, что российские военные действительно присутствуют на украинской земле, это будет невыносимо и неприемлемо. Цивилизованный мир не будет с этим мириться. Европа сохранит и даже усилит санкции, если эскалация будет расти, поскольку санкции не соответствуют ни нашим, ни российским интересам. Однако Россия не может надеяться на то, что в 21 веке она будет оставаться силой, которая не уважает правил. Новозовск под контролем российских солдат. Об этом сообщают в Совете национальной безопасности и обороны. Чтобы сохранить жизни украинских военных и перегруппировать силы и средства, по приказу командования АТО из города были выведены подразделения объединенных сил АТО, МВД и Госпогранслужбы. Ближе к вечеру две российские колонны вошли в Новозовск. Сейчас бронетехника россиян и наемников в окрестностях города. Под контролем российских военных и ряд населенных пунктов Новозовского, Старобешевск. Продолжаются столкновения возле Луганска под Новосветловкой, Хрящеватым, Донецком, Иловайском, Марьинкой, Старобешевом и Еленовкой. По информации СНБО, российские войска готовят наступление в направлении Шахтерск и Лавайск. Контактная группа по Донбассу соберется в Беларуси в ближайшее время. Формат встречи – Украина, Россия и ОБСЕ. Напомним, в состав контактной группы входят бывший президент Украины Леонид Кучма, посол России Михаил Зурабов и представитель ОБСЕ Хайди Тельявини. Россия вооружает сепаратистов на востоке Украины. К такому выводу пришли британские аналитики из Международного института стратегических исследований. Долгое время они анализировали видео, снятое в Донецкой и Луганской областях. Военные эксперты неоднократно замечали модифицированные вариации танка Т-72, находившиеся на вооружении только российской армии. Это дает все основания предположить, что Россия поставляет оружие сепаратистам. Утверждение Москвы, что боевики сражаются на технике, которую... По Украинские военные не выдерживают критики. Это доказательство, а также последнее интервью с российскими военными, якобы заблудившимися в Украине, развенчивает ложь Кремля, отмечают британские эксперты. Президент России нарушил Конституцию Российской Федерации об отправке войск за границу, заявил российский оппозиционер Борис Немцов. Отправка регулярных войск без согласия Совета Федерации является грубым нарушением положения основного закона и основанием для отстранения президента от должности. Немцов указал на подтверждение самими сепаратистами наличие на Донбассе кадровых военных из России. Врать о гражданской войне властям все труднее. Это война России и Украины. Украины, отметил Немцов. Россия развязала войну против Украины. События на востоке страны больше нельзя называть действиями неизвестных террористов. Об этом заявила Юлия Тимошенко. По ее мнению, необходимы три первоочередных шага. Немедленное введение военного положения в Донецкой и Луганской областях. Это многократно усилить систему обороны, закрепить введение военного положения с отзывом чрезвычайного заседания Верховной Рады. Кроме того, Юлия Тимошенко призывает президента взять все рычаги управления обороны Украины в свои руки. ночи произошло Ночью произошло вторжение российской армии на территории Украины. Мы уже не можем называть все то, что происходит на востоке Украины, террористической акцией каких-то неизвестных сепаратистов. Треба честно сказать, что Россия развязала Нужно честно сказать, что Россия развязала против Украины войну. В этот момент наша украинская нация должна действовать спокойно, взвешенно, сильно и решительно. Наше единство – это залог нашей победы. Единство. Это запорука нашей перемоги. Россия ведет с Украиной необъявленную войну. Украине нужно бороться, не рассчитывая на поддержку Германии и Франции. Об этом заявили 50 бывших деятелей польской антикоммунистической оппозиции «Солидарность». Украинцам необходимо воевать до победы. Россия прислушивается только к силе, отмечают поляки в своем открытом письме к президенту Украины Петру Порошенко. Акция протеста под здание Министерства обороны Украины. Но около двух тысяч людей требуют ротации сил АТО, подкрепления и выдачи военным тяжелого вооружения. С митингующими встретилась представитель Генштаба. Генерал-полковник Геннадий Воробьев заверил, требования собравшихся будут выполнены. Для решения вопросов создали инициативную группу. В нее вошло 30 женщин. О чем именно говорили в стенах Минобороны, представители общественности не рассказывают. Но подчеркивают, их требования были услышаны вопросы свои часть ответов получили часть как будут ждать то есть мы как бы часть вопросов получили ответы ну мы не можем сказать потому что там же с наши находится сейчас пойдут туда представители с Донбасса то есть и мы услышим тогда какие-то результаты а сейчас пока что ничего реального нет вот вот девушка выходила сейчас которая была с негативной группой там то есть ну она не сказала ничего нового Примерно 15 тысяч российских солдат уже отправлены воевать на Донбасс. Количество погибших неизвестно. Об этом рассказала глава Союза комитетов солдатских матерей России Валентина Мельникова. По ее словам, военнослужащих практически насильно заставляют подписываться на отправку в Луганск. С большинством из них расторгнуты контракты, чтобы в случае чего российские власти могли от них откреститься. По данным комитета солдатских матерей, в боях на Донбассе уже погибло и ранено 400 россиян. У нас всегда один и тот же совет для родственников. Если вы знаете, что вашего солдата или офицера пытаются принуждать совершать воинские преступления, вы, во-первых, ему сообщите, если можете, приезжайте в чем, забирайте его, в в прокуратуру, идите в, в комитет солдатских матерей. Мы будем помогать, потому что любое действие военнослужащего за границей, да? оно незаконно по-любому, да? Пусть даже у нас нет вид с Украины, но все равно, с какой стати человек оказывается на территории другого государства в военной форме, с оружием и на боевой технике искренне посочувствовать э, украинскому народу. Я по крови наполовину украинка, и мне страшно больно знать, что там, где живут мои двоюродные братья и сестры, мои племянники, идет война. Эта история с войной, она э, не на мой взгляд мой личный взгляд не может решиться пока э, не, по настоящему не примет участие э, европейские структуры межправительственные да, совет европы э, комиссар совета европы по правам человека я считаю что тут должны действовать и правозащитные механизмы они пока вообще не действуют только 37 грузовиков из 227, отправленных России в Украину в качестве первого гуманитарного конвоя, прошли пограничную инспекцию. Об этом заявил руководитель миссии ОБСЕ в Ростовской области Поль Пикар. Несмотря на это, вся колонна, в том числе неосмотренные Камазы, вошла на территорию Украины. 190 грузовиков не были осмотрены ни красным крестом ни украинской стороной. Колонну не сопровождали представители международной организации. Дефицит госбюджета 3% ВВП, инфляция до 10%. Таковы прогнозы Министерства экономического развития и торговли Украины на 2015 год. По словам замминистра Анатолия Максюты, рост ВВП в 2015 году составит 1,7%. При этом правительство предполагает, что положительная динамика будет продолжаться и в последующие три года.

На самом деле эти процессы, которые мы имеем в этом году, они, собственно, не в этом году появились. Это системные проблемы, которые нарастали и, возможно, проявили себя в таком достаточно резком падении экономики. Поэтому, что сегодня делается? Прежде всего, сегодня завершена разработка национальной программы имплементации соглашения об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом. Также заканчивается разработка программного документа, направленного на восстановление экономики Украины. И мы надеемся, что на инвестиционно-донорской конференции, которая состоится осенью нынешнего года, этот документ будет представлен и поддержан международным сообществом. НБУ принял меры, снижающие влияние на деятельность банковской системы, обстоятельств оккупации Крыма, ведение чрезвычайного режима работы на территории Донецкой и Луганской областей, а также девальвации национальной валюты. Меры зафиксированы в постановлении номер 529 об отдельных вопросах деятельности банков. Из оккупации Крыма и военных действий на востоке Украины у финансовых учреждений нарушились экономические нормативы, увеличился объем негативно классифицированных активов и размеры резервов для возмещения возможных потерь по ним. В связи с этим НБУ ограничивает проведение отдельных операций, а также требует разработать и предоставить детальные планы мероприятий по устранению негативных последствий. Принятые меры будут способствовать повышению уровня защиты интересов вкладчиков и кредиторов. Но тем временем Нацбанк укрепил курс гривни сразу на 45 копеек до 13 гривен 44 копеек за доллар. Далее на БТБ украинские мировые индексы, цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.